Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Сергей Вожаков. По специальности я врач-педиатр и врач-инфекционист. Достаточно часто возникает вопрос у родителей, почему ребенок начал храпеть во сне и что это означает. Ответ достаточно прост. Необходимо понимать, что затрудняется носовое дыхание, то есть в носоглотке у ребенка появляется механическое препятствие току воздуха. И это механическое препятствие связано с тем, что носоглоточная миндалина или так называемые аденоидные вегетации или аденоиды, они разрастаются. Поэтому это означает, что у ребенка стали разрастаться аденоиды. Второй момент, связанный с первым, это необходимо уточнить причину возникновения развития этих аденоидов и определить степень увеличения аденоидов с тем, чтобы можно было определить тактику наблюдения, тактику лечения. Поэтому в этом случае, когда у ребенка появился храп, необходимо посетить двух специалистов. Первый специалист лор-врач, который проведет рино-видеоэндоскопию, то есть эндоскопическое исследование носоглотки. И второй это либо врач-педиатр, либо врач-инфекционист. И уже исходя из этих данных можно будет понять, что происходит с ребенком и что в этой ситуации необходимо сделать.